Вы на канале Сказки-рассказки. Здравствуйте, дорогие ребята! Послушайте продолжение сказки, которая называется «Аленький цветочек». Поклонилась в ноги отцу меньшая дочь и говорит таково слово: «Государь ты мой, батюшка родимый, не вози ты мне золотой серебряной парчи, ни черных соболей сибирских, ни ожерелья бурмицкого, ни венца самоцветного, ни туалета хрустального, а привези ты мне аленький цветочек, которого бы не было крашено в белом свете». Призадумался честной купец крепче прежнего, мало ли, много ли времени он думал, да подлинно сказать не могу. Надумавшись, он целует, ласкает, приголубливает свою меньшую дочь любимую, говорит таковые слова: «Ну, задала ты мне работу, потяжелее сестриных. Коли знаешь, что искать, то как не сыскать, а как найти то, чего сам не знаешь. Аленький цветочек нехитро найти, да как же узнать мне, что краше его нет на белом свете? Буду стараться, а на гостинце не взыщи». И отпустил он дочерей своих хороших, пригожих, а те в их терема девичьи. Стал он собираться в путь в дороженьку в дальние края заморские. Долго ли, много ли он собирался, я не знаю, не ведаю. Скоро сказка сказывается, не скоро дело делается. Поехал он в путь в дороженьку. Вот ездит честной купец по чужим сторонам заморским, по королевствам невиданным. Продает он свои товары втридорого, покупает чужие втри дешевле. Он меняет товар на товар, и того сходней, со придачей серебра до золота, золотой казной корабли нагружает, да домой посылает. Отыскал он заветный гостинец для своей старшей дочери, венец с каменьями самоцветными, от них светло в темную ночь, как бы в белый день. Отыскал заветный гостиниц для своей средней дочери, туалет хрустальный, а в нем видна вся красота поднебесная, и, смотрясь в него, девичья красота не стареется, прибавляется. Не может он только найти заветного гостинца для меньшой любимой дочери, аленького цветочка, краше которого не было бы на белом свете. Находил он в садах царских, королевских и у султанах много аленьких цветочков такой красоты, что ни в сказке сказать, ни пером написать, да никто ему по руке не дает, что краше того цветка нет на белом свете. Да и сам он того не думает. Вот едет он путем дорогу со своими слугами верными, по пескам сыпучим, по лесам дремучим, и откуда ни возьмись, налетели не на него разбойники бусурманские, турецкие да индийские, и, увидя беду неминучую, бросает честной купец свои караваны богатые со прислугою своей верною, бежит в темные леса. Пусть где меня растерзают звери лютые, чем попасться мне в руки разбойничьи поганые и доживать свой век в плену неволе. Бродит он по тому лесу дремучему, непроездному, непроходному, и что дальше идет, то дорога лучше становится, словно деревья перед ним расступаются, а часто кусты раздвигаются. Смотрит назад, руки не просунуть, смотрит направо, пни до колоды, зайцу косому не проскочить, смотрит налево, а и хуже того. Дивуется честной купец, думает, не придумает, что с ним за чудо совершается, а сам все идет да идет, у него под ногами дорога торная. Идет он день от утра до вечера, не слышит он реву звериного, ни шипения змеиного, ни крику совиного, ни голоса птичьего. Ровно около него все повымерло. Вот пришла и темная ночь, кругом его хоть глаз выколи, а у него под ногами светлехонько.
Вот идет он, почитай, до полуночи, и стал видеть впереди будто зарево, и подумал он, видно, лес горит. Так зачем же мне туда идти на верную смерть, неминучую? Поворотил он назад. Нельзя идти. Налево нельзя идти. Сунулся вперед, дорога торная. Дай постою на одном месте. Может, зарево пойдет в другую сторону. Аль прочь от меня, аль потухнет совсем. Вот и стал он. Дожидается, да не тут-то было. Зарево точно к нему навстречу идет, и как будто около него светлее становится. Думал и порешил идти вперед. Двух смертей не бывать, а одной не миновать. Перекрестился купец и пошел вперед. Чем дальше идет, тем светлее становится. И стало почитать, как белый день, а не слышно шуму и треску пожарного. Выходит он под конец на поляну широкую, и посередине той поляны широкой стоит дом не дом, чертог не чертог, а дворец королевский или царский, весь в огне, в серебре и золоте, каменьях самоцветных, весь горит и светит, а огня не видать. Ровно солнышко красное, и да тяжело на него глазам смотреть. Все окошки во дворце растворены, играет в нем музыка согласная, какой никогда он не слыхивал. Вот и все. Продолжение сказки вы услышите завтра. Подписывайтесь на канал и ставьте лайки.